В Узбекистане произошел инцидент, вызвавший широкий общественный резонанс. В одной из школ Ташкента учительница повела себя неподобающим образом в отношении шестиклассника. До уровня международного скандала школьный инцидент поднялся стремительно. В сеть попало видео из класса, его сумели раздобыть и распространить родители пострадавшего мальчика. Конфликт начался с того, что школьник возразил педагогу, которая вела свой урок русского языка, полностью на узбекском. Он попросил ее говорить по-русски, и тут началось. Разберем подробности этого инцидента. Итак, в Ташкенте во время урока ученик попросил учительницу говорить по-русски, в результате педагог повела себя непозволительно. Инцидент был записан на камеру наблюдения. Во время урока в русскоязычном классе мальчик попросил учительницу перейти с узбекского на русский. Судя по опубликованным кадрам видео, во время потасовки женщина резко подняла ребенка с места, а затем начала вести себя с ним неподобающим образом. Остальные дети при этом выглядели испуганными. Вечером мальчик рассказал все родителям, а те решили не откладывать дело в долгий ящик и обратились в правоохранительные органы. Участковый связался с директором образовательного учреждения и попросил съездить в школу, чтобы передать запись с камеры наблюдения. Отмечается, что директор школы не сразу пошла на контакт с родителями пострадавшего ученика. Официальные власти пытаются замолчать скандал, говоря, что мальчик вовсе и не пострадал. Однако маме и папе мальчика с боем, но удалось добиться, чтобы им показали запись. Кадры подтвердили рассказ мальчика. Когда видео посмотрели родители пострадавшего ребенка, они пришли в ужас. На следующий день учительнице позвонили, но, как они сами говорят, в ответ вместо извинений прозвучала фраза с расистским оттенком: «Узбекистан – это страна для узбеков, а остальные пусть уезжают». Но даже припертая к стенке железными доказательствами горя педагог не считает, что поступила неправильно. По ее мнению, все она сделала как надо. Помимо этого стало известно, что классный руководитель ученика знал о случившемся, но, не изучив ситуацию и не выслушав ребенка, обвинил школьника в инциденте и заставил публично извиниться перед учителем. По данным омбудсмена, учительница проходила испытательный срок перед зачислением на работу, и это был ее первый рабочий день. Ребенок сейчас находится в очень депрессивном состоянии и не хочет идти в школу. Мать школьника просила защитить нарушенные права ее ребенка, сообщила пресс-служба. Этот инцидент попал в поле зрения Министерства иностранных дел России. Содержание ролика не может не вызывать крайней обеспокоенности и сочувствия к ребенку. Мы запросили официальных разъяснений у узбекистанской стороны. К узбекистанской стороне обращена настоятельная просьба дать материалу в СМИ правовую оценку и, в случае обоснованности, принять меры к виновнику жестокого обращения с ребенком. Держим этот вопрос в поле самого пристального внимания, дала комментарий официальный представитель МИД России Мария Захарова. Она указала на то, что если уж между Узбекистаном и Россией есть союзничество и стратегическое партнерство, то не может быть места какой-либо неприязни, тем более на языковой почве. В ситуации разбираются Министерство внутренних дел Узбекистана, Министерство образования и аппарат омбудсмена, сказано также в сообщении. Сообщается, что мама пострадавшего ученика написала не только в прокуратуру, но и в Министерство народного образования, а также в приемную президента, но пока нет никакой реакции. Мама идет в СГБ, как в последнюю государственную силовую инстанцию. Эта школа славится националисткой директрисой, много женщин жалуются именно на директрису и учителей, как на агрессивных, неквалифицированных и просто чуждых педагогике людей. В Узбекистане в русскоязычных школах практически половина предметов преподается на узбекском языке. Тотальное отсутствие русскоязычных преподавателей привело вот к такому идиотизму. Получить нормальное образование русскоязычным здесь становится очень проблематичным, пишут люди в социальных сетях. Однако сурового наказания, согласно узбекским законам, никто, скорее всего, не получит. Директору вынесут предупреждение, а учитель заплатит штраф. Грустная картина такова, когда власти страны поддерживают подобные выходки, а учителя и директора смотрят сквозь пальцы на откровенное унижение учеников по национальному признаку. То это не просто школьный случай, это проблема общества в целом. Отметим, что в России число приезжих гостей уже превысило 10 миллионов. Семьи из Средней Азии и Закавказья массово переселяются, но отказываются говорить по-русски и обучать этому своих отпрысков. Более того, мигранты диктуют свои условия в школах, ставя под угрозу детей и учителей, которые сталкиваются с трудностями в общении с такими учениками. Давайте вспомним недавний случай. Один из ценных иностранных специалистов пришел пообщаться с учительницей математики одной из школ города Челябинска.
Пятиклассник пожаловался своему отцу на то, что педагог сделал замечание из-за телефона, а также, судя по всему, попросил в русской школе говорить на русском языке. Ученик пригрозил учительнице, что папа с ней разберется. И папа действительно пожаловал разбираться, причем явился в класс прямо во время урока. Мужчина не постеснялся хамить и угрожать педагогу при детях, именно ученики записали и выложили в сеть видео выступления защитника. Через какое-то время на крики из класса прибежал охранник, чуть позже явились бойцы Росгвардии. Хама скрутили и отправили в отдел полиции. А учительницу математики с 30-летним стажем, которой он угрожал, увезли в больницу на карете скорой помощи. Ей стало плохо прямо в классе. Как рассказала мама одного из учеников того класса, дети были в панике. Следственный комитет РФ по Челябинской области начал проверку в связи с произошедшим по признакам преступлений, предусмотренных статьями об угрозе убийством или причинением тяжкого вреда здоровью, а также о хулиганстве. Кстати, буйный папаша, оказавшийся в отделе полиции, вдруг начал вести себя уже не столь нагло. Его можно понять, угрожать стражам порядка далеко не так безопасно, как пожилой учительнице. Он даже принес извинения учителю математики, директору и всем присутствующим. Больше такого не произойдет. Прошу понять и простить. Ситуацию прокомментировал депутат Михаил Матвеев. Мучаемся с их детьми в наших школах, не знающими русского языка. При этом наши учителя становятся объектом их агрессии, а не наоборот, как на этом видео. А все не в коня корм. Скажу честно, я не понимаю русских, которые еще не уехали в Россию из Средней Азии и Закавказья. Чего ждете? Написал депутат. Между тем, депутат Госдумы РФ Петр Толстой сравнил диаспоры с мафией, которая живет по своим законам и обычаям без оглядки на государственные, и призвал жестко реагировать на их произвол. Все эти национальные диаспоры, землячества и общины – ничто иное, как легализованные мафиозные структуры, заявил он. Дошло даже до того, что руководитель Федерального агентства по делам национальности Игорь Баринов открыто признал, что 35% трудовых мигрантов предпочитают шариат светскому законодательству. Он также отметил, что гастарбайтеры испытывают чувство собственного превосходства над гражданами России. Некоторое время назад стало известно о создании законопроекта, который, в случае принятия, запретит трудовым мигрантам привозить в Россию свои семьи. Когда мы говорим о трудовых низкоквалифицированных мигрантах, приезжающих на работу, тогда нам надо выходить на принятие решения. С тем, чтобы они приезжали работать, и не более чем, подчеркнул спикер Нижней палаты парламента Вячеслав Володин. Но мигранты не хотят приезжать просто трудиться. Они считают своим правом привезти с собой жену, детей, тещу, тестя, двоюродных дядюшек и тетушек. Родственники оформят соцвыплаты, пенсии, материнские капиталы. Получат возможность пользоваться бесплатной медициной. Детей можно обеспечить хорошим бесплатным образованием. Если учитель потребует у ребенка общаться в классе на русском языке, никто не помешает наехать на педагога и довести его до инсульта. После появления новости о законопроекте о запрете ввоза семей, диаспоры разместили в ряде СМИ заказные статьи, основной смысл которых заключается в уже привычной угрозе «примите закон, вам же будет хуже». Если вкратце, одинокие иностранцы, которые находятся в стране без родственников, потенциально опаснее, нежели семейные. Но с этим утверждением спорит опыт Эмиратов. Там подобные статьи – дело немыслимое, поскольку в Эмиратах функционирует отлично выработанная миграционная политика. Семьями гастарбайтеры не едут, запрещено. При этом насиловать местных никто не стремится, себе дороже. А в конце августа Эмираты вообще прекратили выдавать визы выходцам из Таджикистана. Официальная причина не была озвучена. Неофициальная – драки, большое количество нелегалов, высокая опасность терроризма. Так вот, после этого запрета никакой нехватки рабочих рук там не наблюдается. В общем, хороший пример. А что насчет всего этого думаете вы, уважаемые зрители? Делитесь своим мнением в комментариях и не забудьте подписаться на канал, если вы этого еще не сделали. Всем добра, всем пока!